Сьогодні в програмі час інтерв'ю спілкуємося з народним депутатом позафракційним Дмитром Витвіцьким, президентом партії Правда, вітаю вас. Добрий день. ви вперше за цю каденцію президент звернувся до парламенту своїм щорічним зверненням. Що для вас, як для депутата? От власне прозвучало там важливого, як ви взагалі сприймаєте цей виступ, і що депутатський корпус виніс для себе із виступу президента? Я именно ожидал услышать конкретику по многим вопросам, в первую очередь социально направленным, о повышении пенсии, когда будет уже пенсия повышаться, за счет чего и насколько. Но это хотят услышать люди, это спрашивают у народных депутатов, спрашивают у министров, у правительства. Я думаю, президент ответил бы на этот вопрос как раз было бы вовремя Верховной Раде Украины. Ну, конкретики было мало, выступления было на общую тему, о том, какая ситуация, какая ситуация на Украине, какая ситуация у наших соседей в стране. Ситуация зависит якобы во многом от международной ситуации, от того, что происходит в мире, от экономических трудностей, которые, в общем-то, достаются и Украине. Ну и конкретных путей решения тех проблем, в первую очередь в экономике, В Соціальній сфері предложено не було. Крім самого виступу, існує ще книжка, так? В цього послання вона значно більша за розмірами, чи відрізняється там, можливо, там є конкретні відповіді і рецепти, які от ви хотіли почути. Там їх дуже несложно знайти, ця книга приблизно 300 сторінок. Якщо говорити о конкретиці, то там надо взяти, какое-то виділити день, прочитати і розібратися, є ли там конкретика. На мой взгляд, эта книга, в общем-то, отчет о работе в цілому, але конкретики знайти там доволі сложно. Один з моментів послання президента полягало в тому, що не буде легко, і тому треба перестати жалітися, скаржитися, а затягнути пояси і тягнути реформи далі. Це було на вашу думку посил до кого? До… представители оппозиции, до Верховной Рады в целом, до народу, который через такие послание мог бы почувствовать это. но Этот посыл был адресован народу Украины, о том, что будет сложно, мы все прекрасно понимаем, но правительство реально реформы провести не может, и слово реформы, оно уже людей пугает. У нас, когда говорят, реформа будет в той-то сфере, или например, это касалось налогового кодекса или пенсионной реформы, ну, люди боятся. Просто если общество боится реформ, я думаю, правительство такую реформу провести не сможет. А как люди в зале и понимают этот вариант, что нужно перестать жалеться? Люди думают э, о том, как э, сделать жизнь лучше и сможет ли правительство в этом поспособствовать или хотя бы не будет мешать. Но, ну, например, частных предпринимателей нужно было просто не трогать и было бы э, проще ситуация. А так, э, получается, люди работают, создают какие-то там рабочие места, бизнес. Нет, им это не дают делать. Это называется реформой. На сьогоднішній день конкретного путі, предложеного правительством, нет. Поэтому президенту нечего було озвучити Верховна Радія України а пути преодолення економічного кризису або соціального дві третіх запланованого за минулий рік сказав президент не виконано. Хто мав би на вашу думку понести відповідальність за невиконаних дві третіх запланованих справ реформ і інших ініціатив? Да, президент сказал, что смогли сделать за год только одну треть от того, что планировали. Но это должно делать правительство, чиновники должны делать. И после этих слов как бы, напрашивали сами с собой какие-то кадровые изменения, выводы. Но их не было. Вы знаете, довольно спокойная речь была в Верховной радио Украины. Несколько раз прерывалась аплодисментами от большинства Верховной ради. И никаких изменений не было предложено, и в том числе и кадровых. Я ожидал кадровых изменений. А каких самых вы стал Отставку целого уряда, окремых министров, которые ответственны за напрямки? Но речь должна идти о правительстве в целом. Все-таки год прошел, серьезный срок. Нет положительных изменений в жизни людей. Президент в своей предвыборной программе говорил о том, что будет именно жизнь людей улучшаться. Если этого не сделало правительство, то очевидно его необходимо менять. Почему ж тоді не відбулося жодних кадровых ротаций, даже не пролунали намеры, так? озвучені наміри від президента? Чому цей уряд президент далі утримує? Видимо ни на кого менять или нет видения, какие все-таки необходимо делать реформы, как, ну, в какой должен быть процесс в стране организован в экономических реформах пенсионной реформе, с теми же средним мелким бизнесом, с возвратом НДС, как это все должно двигаться и какой человек может взять на себя ответственность эти реформы провести. На сегодняшний день все осталось в общем-то, на тех же позициях, как и год назад, и ничего не делается. Это ощущает все общество. А вы говорите, что нет на кого менять? То есть в партии влады нет вызначенных кандидатур, наступной команды? Ну нет кандидатуры президента. Наверное, если бы были бы такие кандидатуры, то уже были бы изменения. Потому что то, что сейчас не делается необходимого, даже минимума необходимого для развития України, ми це видимо, з виступлення нет конкретних здвігів. А оскільки в нас вертикаль замикає всю виконавчу гілку на самого президента, чи мали би бути якісь висновки щодо президента, які говорять, що не виконані саме дві треті його ж планів? Президент у нас вибирається на 5 років, і які можуть бути на сьогоднішній день питання до нього? только то, как он организует работу и кто будет эту работу возглавлять и делать. Но почему нет кадровых изменений? Я думаю, это дело времени ближайшего, потому что дальше эту ситуацию уже продолжать в том же духе нельзя. Говорить о каких-то обещаниях, но уже никто в обещания не верит. Все хотят видеть ответ на самый главный вопрос. Это пенсионеры, которых практически 8,5 мільйонів людей пенсії. хотят увидеть наскільки пенсія повыситься і коли це произойдет. Зараз про пенсія поговорим ще завершимо питання. Наступний уряд на вашу думку знову буде з цією формулою сформований. Партія регіонів плюс е, сателіти, як комуністична е, фракція і фракція е, Литвина. Чи буде спроба сформувати команду наступну після Азарова, залучаючи і тих, кого в народі називають Тушками, і залучаючи ці частини розколу тих фракцій, наприклад, НУНС? Очевидно, необхідно міняти формат Верховної Раді України, тому що на сьогоднішній день. депутаты голосуют по принятым решениям во фракциях, свою идею нельзя даже проголосовать, потому что фракции за это могут исключить, как это неоднократно было уже, мы видели по голосованиям, которые не согласованы были с мнением фракции. Очевидно, нужно менять и команду и Верховной Ради и команду, которая будет работать в правительстве, потому что эта ситуация, она уже застоялась. Ну, а кто может выйти из э, тех, кто никогда не, не был представлен в законодательской Есть такие политические силы, которые могут теперь в наступный Кабмин уйти? На сегодняшний день э, есть вариант какой? Или делать просто заменить лицо, и, как говорится, заменить ширму в правительстве, и это преподнести, вроде бы, это новые люди, вроде бы, реформы. Ну, или можно уже более глубоко общаться со всеми политическими силами и взять именно новых людей в команду и в правительство, и из Верховной Рады сделать уже какое-то тоже большинство, которое будет принимать на сегодняшний день Решение не по команде сверху, как сейчас это делается. А ваш прогноз, какие сценарии будут? Первый или второй? На мой взгляд, сейчас ситуация если не меняется вот, коренным образом, и судя из выступления президента, мы не услышали о каких-то серьезных изменениях, то будет, очевидно, пытаться такой же вариант и оставить, какой сегодня существует. Эта власть устраивает, есть большинство, любой по взмаху руки закон можно проголосовать. Но что уже эти законы дают именно людям, народу Украины? На это власть на сегодняшний день внимание обращает в последнюю очередь. Будуть питатися таку же ситуацію, яка зараз є. Президент одну з реформ, зокрема, пенсійну, зупинив своїм рішенням, вимагаючи продовження підготовки, дискусії, і відкликати законопроект, який підготував уряд. На, на вашу думку, коли парламент повернеться, до якого пенсійного законодавства він повернеться, і що буде з пенсійною реформою взагалі. Необхідно, щоб общество підтримує реформу, тоді можна провести її. Но надо людям сказать, пенсионерам, которые очень большое внимание обращают это пол жизни, что там говорят по телевидению, по радио о пенсионной реформе, как будет повышаться пенсия. То есть, если не повышать пенсию, ну зачем людям такая реформа нужна? Говорить о том, что за счет пенсионеров опять-там повысится возраст выхода на пенсию, если человек работает. А пенсионеры работают не потому, что они хотят, а потому, что они на эту пенсию минимальную с такими ценами на тарифы в магазинах прожить не могут. Если не будет повышаться пенсия, то это не реформа, а это будет называться опять экономия средств за счет пенсионеров. И все. Но общество такую реформу не поддержит и не сможет правительство провести ее. Потому что реформы без поддержки, как их не объяснять, но как можно человеку объяснить, За ваш счет опять злотають дерев в пенсионном фонді. Ну это ж не реформа, це очковтирательство. Але ми знаємо про шалений дефіцит в бюджеті саме пенсійного фонду. А ви, ви, зокрема, пропонуєте піднімати пенсії? Це ж тільки збільшить дефіцит. нужно много вопросов вирішити в пенсионной реформі для того, щоб людям объяснить, что необходимо и возраст выхода на пенсию повышать. Нужно для чего это делается, объяснить? Для того, чтобы эта минимальная пенсия, на которую прожить сегодня нельзя. Мы уже с вами говорили, ни один народный депутат, ни премьер-министр, ни министр, ни президент не может сказать, как на 750 гривен сегодня выжить. Однозначно минимальную пенсию нужно повышать. И есть масса предложений, как пополнить пенсионный фонд, но э, все-таки реформа должна идти э, таким образом, чтобы она начиналась с высокопоставленных лиц. Необходимо взять и конкретно урезать пенсии. Я давно это предлагаю. Народным депутатам Украины, чиновникам, которые в 20 раз больше сегодня получают, чем обычные пенсионеры. Если начать с себя, э, с этих пенсий, потом с выплат, которые получают чиновники, уходя на пенсию. Народные депутаты, уходя на пенсию, получают 160 тысяч гривен. Людям это понятно, что это разные совершенно измерения. Есть еще санаторно-курортное обслуживание, которое 200 миллионов тратится. Для чего оно нужно? Пенсионеры знают, что такое курорты, что такое санаторий, где они их видели? Эта тема должна быть одинаковая для всех, но ну, в каких-то рамках цивилизованных, взаимо уважением, взаимовежливостью, но мы не можем говорить о том, что вы будете получать 750 гривен минимальной пенсии, живите как хотите. А нам нужно залатать дыры в пенсионном фонде, но мы оставляем огромные пенсии чиновникам, поговорили об этом, полгода уже говорим. Но достаточно, пора оставить точку на разговорах. Есть еще масса вариантов, как пополнить пенсионный фонд, не только за счет повышения возраста выхода на пенсию. Но ну, вы, в частности, автором законопроекта про сбильшение да, минимальной пенсии. А какая доля законопроекта? Законопроект был мной подан о том, чтобы не говорить в общем, что будет лучше, будет повышаться пенсия. О конкретных цифрах я предложил сегодняшнюю 750 гривен минимальную пенсию, это прожиточный минимум, повысить поэтапно в течение трех кварталов до 1000 гривен. 850, 950 гривен и 1000 к концу года. Но бюджетный комитет рассматривал 6 апреля этот законопроект. Была большая критика со стороны коммунистов. В первую очередь мои коллеги по парламенту Алла Александровская сказала, это не повышение, если повышать, то нужно уже повышать по-серьезному. Это посчитано, не посчитано. Почему именно настолько? В общем-то, ну, это не серьезный разговор, потому что все понимают, надо повышать, а если повышать уже не на тысячу, а на полторы, это лучше будет. Но надо с чего-то начинать, и я предлагал именно просил поддержку у бюджетного комитета, в котором я работаю, для того чтобы мой законопроект о повышении пенсии был рассмотрен в зале Верховной Рады Украины и оппозиция бы поддержала и, и в кулуарах и говорят и представители большинства необходимо повышать. Коммунисты вообще строят всю свою программу предвыборную на том, что нужно повышать социальные стандарты. Но на деле, если бы люди видели, как происходит это обсуждение и как критикуется повышение пенсии, то хорошо, что это не показывают по телевидению, не освещают в прессе. Заседания бюджетного комитета и все эти кулуарные разговоры Верховной Рады Украины. То есть можно считать, что ваш законопроект провалили на уровне самого комитета, так? Да, комитет не поддержал. Я буду, в свою очередь, просить руководителя парламента рассмотреть, даже если нет поддержки комитета, в зале Верховной Рады Украины. На большее сейчас один народный депутат не может претендовать, но я хочу именно Эту тему Не оставлять, а добиться все-таки ми говоримо справедливості, а равноправі, яке записано в Конституції, или ми займаємося повністю популізмом і замалчуємо саме обычные вещи. Ви в комітеті володієте безпосередньою інформацією. Ми ж її чуємо з уст чиновників і уряду про те, що з кожним місяцем зростає показники валового внутрішнього продукту, ВВП. Зростає промислове виробництво, і нічогісінько це не відображається, як сказав сам президент. До речі, ви в кишенях звичайних громадян. Як тепер розписуються ці гроші? Куди йдуть ті кошти від зростання? Економіка росте. налогів більше збирають, З того ж малого бізнесу більше збирають. і Із середнього бізнесу. Із Большого. У нас додатково в першому кварталі бюджет зібрав 5 мільярдів гривень. Гривен. Так а где же эти гроши идут? Э, ну, было совещание у президента, на котором присутствовали премьер-министр, руководитель парламента, и говорили о том, что плохие стране дороги, необходимо потратить эти деньги на развитие инфраструктуры. Но э, как можно собирать э, налоги и тратить э, именно на инфраструктуру, когда люди сейчас выжить не могут? Мое предложение было сразу же сделано. Именно дополнительные средства бюджета выплатить в виде поднятия минимальной пенсии. Это то, что сейчас самое необходимое. Те же самые зарплаты минимальные 631 гривна, которые работники социальной сферы получают, это то же самое. Тоже нужно повышать. И если мы там прогнозируем 20 миллиардов в течение года получить, то, наверное, было бы очень хорошо поднять социальные стандарты. И это бы подняло бы планку доверия, в первую очередь, к правительству, к президенту, к Верховной Раде Украины. Но на сегодняшний день строить дороги, а кто будет по ним ездить? У кого есть такие возможности? С ценами на бензин, на расходы, которые сейчас обсуждались в комитете Верховной Рады, о которых вы спрашивали. Ну куда угодно идут? Укрепление береговой линии Фаруси, 60 миллионов строительство ледовых дворцов с искусственным льдом к Евро 2012 в Донецке, в Киеве, сотни миллионов на это запланировано. Все эти вещи важны. І дороги в тому числі теж розуміється, ніхто не проти будівництва дорог. Але у вас в бюджетному комітеті ви ж маєте можливість побачити, що на дороги кожного року в бюджеті закладені кошти і на автодор, і є податок з кожних зводів. Окрім того, Україна в час позичає кошти під саме будівництво доріг від європейських структур. Так, що за мало коштів на дороги. Бо, по-перше, дороги не міняються, особливо по якості. По-друге, ви кажете, що 5 мільярдів підуть знову туди. Дорог завжди мало грошей на дороги. І Можна будь-які средства. Якщо ми хочемо, наприклад, по количеству дорог догнать Германию, то это несколько десятків бюджетів України необходимо. На мой взгляд, необходимо решить вопросы, социального плана. Все остальное может подождать. Мы много говорим о развитии страны в рамках вот именно евро 2012. но пенсионеров интересует именно то, что сегодня ну, хоть что-то им должно попасть дополнительно в карман и те же самые дороги должны быть уже вторым после поднятия социальных стандартов. Ну, ми знаємо, що в нас великі гроші під ногами. Зокрема, я говорю, якщо пенсійної реформи ще невідома її доля після відкликання, то зрозуміло, що в найближчий час в парламент підуть всі ініціативи президента щодо земельної реформи. Яка, на вашу думку, формула буде підтримана парламентом, яку запропонує президент? І чи в нас справді земля буде продаватися і громадянам не України? Но есть уже такие заявления высокопоставленных чиновников и политиков о том, что будет продаваться земля, это будет свободный рынок, и сельскохозяйственная земля Украины будет продаваться в том числе иностранным гражданам. Полностью открытый свободный рынок. Для нас это будет катастрофа, я думаю. И необходимо, чтобы этот вопрос решался не в парламенте, не 250 человек решали этот вопрос как у нас делаются изменения Конституции. Три раза уже менялась Конституция в парламенте, и у людей не спросили, хотят менять Конституцию или нет. Я предлагаю и зарегистрировал соответствующий законопроект Верховной Раде Украины о том, чтобы провести референдум, продавать землю или нет. У нас уже люди довольно долго пользуются... Землі і знають лучше, мудріє, ніж політики, ніж народні депутати, продавати. Чи ні. А в чому суть вашого законопроекту? То тобто ви вимагаєте на референдум винести питання взагалі продажу чи не продажу землі? Чи лише пункт про те, що землю продавати, але не громадянам України заборонити? Да за це річ взагалі. Я думаю, на сьогоднішній день вести о того, щоб продавати землю іноземцям, у нас не залишиться последнього нашого мощного ресурсу сільської землі. Я предлагаю провести референдум, щоб люди саме люди вирішили, продавати землю або не продавати. Тобто питання референдуму це взагалі продавати землю як таку да. створювати ринок землі чи не створювати. І да. в, в які перспективи такого такого референдуму? Ви прогнозуєте, що настрої людей є категорично проти ринку землі? Я не хочу никаких давать рекомендаций и своих советов, как правильно сделать. Я думаю, люди лучше знают, и именно собрав подписи... али ваше відчуття, от люди налаштовані на, все-таки на початок формування рынка земли, или категорично против? Ну, есть разные мнения, я не хочу навязывать своего. Мы сейчас, партия Правда собирает подписи, проводить ли референдум. И у людей, которые за проведение референдума спрашиваем, все-таки продавать или не продавать, будет буквально в ближайшие несколько недель уже картина, которую можно будет посмотреть и сказать, поддерживают люди проведение референдума. И продавать или не продавать, у каждого свое мнение необходимо его учесть. Это один из самых... Главних вопросов, тому що розтавшись з э, землею, ну ми так просто можемо тряти територію України. Моє останнє запитання дуже просте. ми знаємо, що закон про референдум так і не працює. Яка ж тоді перспектива проведення референдуму, якщо законодавчої бази? самого референдума, как механизма, имеет. Если будет политическая воля, я настаиваю на том, что необходимо этот вопрос выносить в общество. Если будет политическая воля, у нас можно провести и референдум. И люди должны научиться решать эти, участвовать в решении этих важных вопросов. Потому что на сегодняшний день Верховная Рада не отражает ну, от всех настроений в обществе и по взмаху руки голосовать такие законы не надо. Нам надо все-таки стремиться брать опыт у демократических стран референдум это демократия и в развитых странах часто проводятся референдумы по любому даже не столь важному поводу по строительству той же дороги она будет через лес проходить или обходить лес стороной по окраине по опушке есть решение люди поддержали делается строится все довольны все понятно но мы людей уже это двинули в принятии решений давно на задний план в нашей стране а такой вопрос как продажа земли ну его же необходимо решать учитывая мнение людей и нам необходимо научиться проводить референдумы а может ответю так або ні просто сказати президент і його адміністрація готові будуть піти шляхом референдуму вирішити питання в землі я надіюсь да Дякую за розмову. Нагадаю, нашим глядачам мы спілкувалися з народним депутатом Дмитро Витвіцьким, президентом партії «Правда». Дякую. Спасибо.